Пушистые бока чаек. Постыдное удовольствие, неприличное быть влюбленным, страдать, говорить об этом, чувствовать себя так, выражать это с помощью слов, нелепо, но все-таки выражать. Бурлить, изливаться от полноты, снисхождение духа, проникновение этого и того, снисшедшего. Кто он? Откуда? Метаться, нырять, припыхать. И пыхаться, арабскую музыку выделывать, вычерчивать кренделя тонконогим черным арабским скакуном, подсокивать золотыми копытцами в ожидании чуда, старательным каллиграфом выводить, не отрывая пера, вензели в концах и началах любовных строк. Проходит быстро и становится вполне приличными лицо и взгляды. Поступки возвращаются на круги своя. Лишь стопкой списанных ручкой листков на тумбочке возле кровати, с трудом разбираемой вязью, еще напоминает, но уже почти неразличимо начало и концы.